Когда котел начинает гудеть, надо снизить максимальную мощность котла. Делается это программой нулевой. Для того, чтобы войти в режим программирования, надо нажать одновременно и плюс. Сразу же попадаем, собственно, на эту программу D0. Заходим долгим нажатием. Видим, что стоит 32 киловатта. Нам надо убрать, поставить поменьше. Я не знаю, в зависимости от засоренности теплообменника, скажем, на 26. Выбираем 26, долгое нажатие на И. Все, вышли опять в режим программирования, выбора программы. Из этого режима также либо он сам выйдет, либо можно выйти принудительно, нажав еще раз И плюс. Вот обычный режим. Вот S4 это, собственно, подогрев теплоносителя. Оставляем здесь сейчас на 60. Поставим на 60. 65. На 65 градусов. Чтобы зимой хватало. Сейчас он немножко подгуживает. Поставим поменьше. На 24. На 24. Все равно подгуживает. Так. Сейчас не гудит нормально. Так, сейчас на 24 все-таки я поставлю. Тоже не будет гудеть. Нет, на 24 гудит. 22. Собственно, все. Так, 65. Подогрев воды на 45. Все, можно закрывать. Спасибо.